Я знаю, что масоны, масоны, опять-таки, это люди определенные. Видит какой-то человек, говорит там, нужно это, можете это сделать. Это выносится на обсуждение, дается заказ. Далее тот, кто это может сделать, он уже связывается, контактируется, выставляется цена, потому что это все равно все не бесплатно, там прямо цены, скажем так, немалые, и человек это делает. Скажу честно, вот то, что я видел у нас, и то, что я видел в одном вот, на собрании таких масонов, это просто небо и земля. У нас просто люди, отбирают талантливых людей. Плюс у нас преподают, то есть у нас идет постоянное обучение. Масоны, они более влиятельны. Они могут сделать один звонок, и там, например, там телеканал закрывается, да, то есть по какой-то причине. У нас такого нет. Мы можем сделать одну мысль, запуск мысли, и что-то там случится. Это как бы другое. Опять-таки, это все идет по протоколу, то есть ты не имеешь права просто так это делать.